Со мной связался клиент из Оша. Здравствуйте, сколько стоит доставка горного мотоцикла в Ош? Здравствуйте, у вас есть контактная информация поставщика? Да, контакты есть, я вам отправлю. Хорошо, спасибо. Я связалась с поставщиком и уточнила информацию по товару. Также я подготовила расчет стоимости доставки в Ош и отправила вам. Спасибо. А какие сроки доставки? Срок доставки составляет примерно от 14 до 20 дней. Хорошо, тогда я буду ждать ваше сообщение. В ближайшее время мы организуем его доставку в ваш город. Если вам понадобится доставка товаров из Китая в Россию, вы всегда можете связаться с нами.